Вечерняя прогулка. Знаете, в кадре я стараюсь выглядеть позитивной, веселой. А на самом деле грусть, тоска меня съедает. И, в общем, я приняла решение. Окончательное, бесповоротное все. Тем более, что-то стало тяжело. Дочь сильно заболела, нуждается в хорошей медицинской помощи, коей здесь нету. Но это, конечно, наверное, за то, что я нервничаю, накручиваю себя. Все болезни же, как говорят, от нервов. Сегодня мы уже вообще утеплились. Уже совсем по-теплому. Потому что достаточно холодно. Хотя сейчас вечером намного теплее, чем было днем. Утром и днем. Настя, она тут... Дочь что-то идет, все икает. Какая-то ее свинка за углом вспоминает. Уже подходим к дому. У тебя сейчас за калиткой ставят. Да, если меня сейчас дочь оставит за калиткой, то я не зайду. У тебя капюшон слетел. Догоняем ее. Че, все, попасть не можем? Да. Пустите меня! Пустите меня домой! Иди мне собаку! Боня, скорее, скорее, скорее! Настя не выпустила собаку, чтобы мы сейчас погуляли. Ой, кто это прибежал? Кто это прибежал? Моя девчонка прибежала. Ой, радости да сколько не было, 1,5 часа. Пошли гулять. Пойдем гулять. Вот, сейчас она вот так будет кружиться и не пойдет гулять.